можуть видим то есть, трех, э, так скажем, взгляд в жизнь. Одна девочка, которая она приедет из Восточной Азии, она по беженцу, то есть, хочет побежать в Евросоюз. И дело в том, что она слепая не может, и она попадет в каком-то то, то есть, украинском силе. И на это время придет на это село один военный человек из украинской войны, который сейчас в Донбассе находится. Конечно, у этого человека есть свой взгляд. И самое важное дело меня на этом сценарии, что было, что мы бы удалили все диалоги. То есть эти характеры, они не могут разговаривать с друг с другом. Да, это два украинские, то есть военный и другой человек, который старый, да, Александр? Они могут, но у них связь не через слова с этой девочкой. Мы побежали по, по максимуму из диалога, а пришли на то, что цел кино. І це картинка. Дякую. Навіть виникає оцей трикутник кохання, коли старший чоловік, я якого граю, і молодий воїн, вони якби претендують на, на її увагу, там виникається. Ти трикутник ревнощів. 45, 2, 1. Екшен. Дійсно, дуже цікава історія солдата, який повернувся з зони АТО, отримавши поранення, прийшов в цивільне життя. І Цікаві речі, коли солдат вчиться заново жити, і поняття любові, що таке любов, що вона може зцілити душу, щоб не опускались ніколи руки у людини, щоб вона щось творила, тому що це не кінець життя. Долечі переп'яті, все одно жити, творити, любити. Це туша, да ні тут є тебе. Мы решили весь сюжет поместить в село и представить культуру местного населения, как они, как, они, как люди живут в селе, где, по-моему, достаточно хорошо сохраняется вот эта национальная культура и фолклор.